И значит, главный в доме я. Шкафы не можно открывать, цветы кефиром поливать, играть подушку в футбол и полотенцем чистить пол. Могу здесь руками тот нарочно хлопать дверью, но с мамой это не пройдет. Я уже проверила, как у нашей бабушки хороши оладушки. Усеялись мы ветком, поливаем хметком, запиваем молочком. В это время года хмурится погода и меняют листья свой обычный цвет. В это время года знак дает природа, что настанет осень и рассвет. Проказница осень опять ты пришла и пламенем рыжей блеску обожгла. Штабы ветра не играли с огнем, пролила холодным дождем. И костры дымятся, и пора расстаться. Летят куда-то в небе журавли, и ночами снятся. Отзвенело где-то, и уже не слышно песен при луне. Взгляд последний бросит, улыбнется осень и умчится впросень на лихом коне. Не дарите бабушкам спицы и клубочки, шерстяные варежки, шали и платочки. Не дарите бабушкам ни очки и ни палочку. Подарите бабушкам обувь и скакалочку. Эскимо на палочке, шарик на веревочке, фильм «Уроки карате» и мелки в коробочке. Армию солдатиков, куклу хоть одну. И в придачу телескоп с видом на луну. Чтоб наши бабушки подарки увидали. Чтоб сказали бабушки, как вы угадали. Чтоб сказали бабушки, вот праздник на самом деле. Чтобы так обрадовались, что помладели. Дедушка без бабушки, а бабушка без дедушки, как все в лесах ходить.
Ох, по лужам.